Пока спокойно, ожидаем может быть волнения, поэтому блокпост, пропускной режим. Задача не пропустить формирование, оружие, наркотики, боеприпасы. Пока за двое суток, дай бог, спокойно, все, все нормально. Местное население относится очень даже хорошо, большое им спасибо, помогают. Ну, вступили в взаимодействие с ними, все, все хорошо. Так. Машину основна. Машину останавливає Місце розташування ми зайняли згідно команди мого старшого начальника. Ми знаходимося тут з метою. знаходимося на границі. Території, на які проводяться антитерористичні операції з метою, блокпост влаштований з метою того, щоб не допустити проїзду, виїзду як осіб, скажімо так, незнайомих, невідомих відповідно, та також возу та вивозу зброї, боєприпасів в один і в інший район. Ну і крайній момент, для чого ми призначені це для прикриття населеного пункту населення, яке тут проживає в селі. Поки що в мене інцидентів не було. Це облаштований блокпост, служба комендантська організована. Взаємо з місцевим населенням, з громадою, керівниками, відповідно, зв'язок налаштований. З ними відповідно всі питання вирішуються, інформування і так далі. Мій блокпост не потребує ніякої допомоги від місцевого населення. Ми автономно забезпечені, всім необхідним, все необхідне в нас є. Мы находимся на севере Луганской области и мы проходим по линии блокпостов, которые выставили силы антитеррористической операции по целой серии районов, вдоль северных районов Луганской области. Там, где ситуация нормальная, там где ситуация стабильная. И задача этого боевого охранения, этих блокпостов, которые мы сейчас инспектируем, проверяем и обеспечиваем, в том, чтобы не допустить на территории этих районов террористических элементов, с тем, чтобы обеспечить покой этих районов, с тем, чтобы обеспечить здесь нормальное функционирование. Вот такая задача, с этой задачей я думаю, что все в состоянии справиться. Вот, а дальше... вот смысл происходящего здесь, почему здесь вдруг появились военные и части МВД. Вопрос то, чтобы не дать ситуации хаоса и такого... Террористического бардака проникнут на все территории, вот, которые совершенно не хотят так жить. Вот вы видите, едете этими силами. они живут небогато. И, хотя здесь вот украинское село, там вы проезжали русское село, было ну, русскоязычное. И этим людям не, не до ситуации вступления в другие государства и не до призывов террористов. Здесь не было никакого референдума, псевдореферендума. Эти районы Луганской области полностью жили и продолжают жить своей жизнью. И им нужно другое. И надеюсь, что украинское государство будет заниматься для этих людей другим. Мы увидели, что ситуация больше заключается в том, что по факту этого референдума террористы начали друг друга назначать на разные должности. Но пусть им играются пока. На даний час знайдено найкраще порозуміння з десантниками. Все ведеться в штатному режимі згідно розкладу, які маються на даний час. Установи і прикази наших вищестоячих командування. Накази ми не обсуждаємо, а виконуємо. Ну, в мене тактична... На даний час тут був. Стационарный пост. Дорожная патрульная служба. В принципе, нас хорошо встретили и помогают обосноваться в данном регионе, потому что мы Днепроп... сами из Днепропетровской области и здесь впервые. То есть нам, я скажу, что очень сильно помогли. И местное население помогает. Ну, проверка всех автомобилей, которые проходят через наш пост. Досмотр на наличие оружия и боеприпасов. Также взрывчатых веществ.